Всем привет. В общем, продолжаем опять ковыряться с Нивой. Ой, вчера поехал, что-то загремело, застучало с левой, ну мне так кажется, с левой стороны, спереди. Прям такой звук, тук-тук-тук-тук-тук-тук, когда едешь. Ну и когда сбрасываешь, то же самое, короче. В общем, буду сейчас смотреть, там крачу, покручу колесо, посмотрю, что там случилось. Потому что так визуально залез, вроде шуруза на месте все. Люфтов нет никаких, как бы, особо. То есть, как бы, не знаю, может быть подшипник, может сейчас, короче, ну, потом короче буду смотреть, показывать. Так, ну что, снял, короче, я колпак, блин. Поддомкратил машину таким домкратом гидравлическим. Колесо, чтоб крутилось. И, короче, такая фигня, вот смотрите. Вот непонятно, что это только. То ли это подшипник, то ли это шаровая. Я залезу вниз, посмотрю, что там. Так. Где шаровые все на месте стоят. Это именно гуляет ступица. Ну, сейчас кручу, никакого стука-то нету. Вот есть только колесо. Мне кажется, просто когда оно... Потому что люфт-то большой. Ладно, будем смотреть сейчас. Так, ну переднее колесо, короче, слава богу, гайка открутилась. Подтянул сейчас на 2 оборота ее. Сделал, чтобы она свободно ходила. И ты контрагайл, короче. Ну, вообще надо ее на будущее будет поменять, эту гайку. Потому что она, как бы, это, ну, уже такая вся. Не знаю, сейчас пока поедем, потом до магазина доеду, куплю, поменяю другую гайку. Заднее колесо сейчас поддомкратил, пошевелил, все в порядке, как бы ничего не болтается. Переднее, ну, вы видели как. Сейчас подтянул, ничего нет, ни лифта, ничего. Сейчас пойду ту сторону, поддомкратил, проверю сразу, пока уж занялся. Так что смотрим. Сейчас покажу, как вот с этой стороны будут люфты. Задние я что-то не стал показывать, потому что что-то там туда-сюда быстренько раз проверил, все нормально, опустил. Переднее колесо, да, гайка была откручена, поэтому как бы оно так и есть. Так, счет поддомкратил правое колесо переднее. То же самое. Люфт тоже имеется. Поменьше, конечно, чем на том, но все равно есть. Сейчас тоже будем гайку подтягивать. Сейчас вам покажу, как ее тянуть. Так, ладно, сейчас снимать колпак тут надо. Вот так, короче, какую-нибудь, не знаю, монтировочку остренькой. Сейчас неудобно мне одной рукой показывать. Сейчас сниму, покажу. Так, колпак снял, что теперь надо? Берем ключ, тут, по-моему, на сколько тут у нас ключ? На 27, да. Ключ на 27. Сейчас домкрат опустить, чтобы колесо не крутилось. Так. Видите, пошла жара, блядь. Считай, оборот почти. Сейчас докручиваем до упора. До упора закрутили. Теперь что? Теперь домкратим обратно машину. Так, ну вот, докрутили, короче. Видите, надо крутить до того момента, чтобы колесо крутило. Потому что если сильно перетянете, колесо не будет крутиться, будет подшипник греться. Вот сейчас, видите, уже люфта нету. Видите, вместе с машиной качается. То есть, грубо говоря, это говорит о том, что у нас из одного оборота открученной гайки, бля, колесо болталось. Как хрен знает что. И стук был. Тук-тук-тук-тук такой, когда едешь. Сейчас проверим, конечно, все из-за этого это или нет. Но я думаю, что из-за этого. Потому что так визуально ходовая все целая, все нормально. Ладно, сейчас собираем, короче, тогда. Сейчас законтрагаю по новой все здесь.
И будем дальше собирать. Так, включили вторую скорость, короче. Все ровно, ничего не люфтит, ничего не гремит, блин. Все, огонь. Ладно, сейчас поедем испытывать, покажу, что там получилось. Будет греметь, не будет, не знаю. Так, ну что, ладно, машина греется, стоит. Как говорится. Сейчас поедем испытывать. По идее, вроде должно получиться, потому что люд был большой, что-то потухла одна лампочка у меня тут. Не знаю, короче. Ладно, там лампочками разберемся в этой херне. Главное, чтобы ходовая нормально была, а то, блядь, такой грохот стоял, что, блядь, страшно ехать было. Ладно, как говорится, будем посмотреть. Сейчас, по ходу дела, прокачусь по поселку. Ну, вот пока вообще ничего не гремит, хотя у меня уже в этом положении гремело в тот раз. Так, нас подкрылок цепляет чуть-чуть. Конечно, надо на трассу выехать, попробовать, блядь. Сейчас, ладно, сейчас проедем по кругу, тут посмотрим по поселку, как что. Потом еще сейчас на дорогу на большую выйдем, разгонимся посильнее. Там посмотрим уже, как она будет. Там пока все нормально вроде. Так, ну что, вот едем, короче, вроде бы все нормально, ничего не гремит. Гудеть гудит, конечно, блин, но 60 иду. Но гудит она сама по себе, это гудит. Трансмиссия тут в Ниве. Ну, а в целом вот этих сторонних звуков, стуков нет никаких. Так что все нормально вроде получилось. Проблема была в открученных гайках на передних ступицах. Так что ладненько. Обошлись, как говорится, малой кровью. Ладно, что, будем дальше пока кататься, там посмотрим, что еще, как поедем. Сейчас гаечки только поменяю, новые поставлю, куплю. Так в целом все едет, все работает, все хорошо. Ну все, всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь, пожалуйста, на канал. Вам не сложно, мне приятно, как бы. Так, ну что, еще пока уж что-то занялся машиной, решил задние поменять стопы. Ну, фонари задние. Вот эти вот. Старые снял, короче. Они те уже колотые. Сейчас, короче, меняю. Откручиваются они, короче, два болта с этой стороны. Раз, два. И два болта вот здесь, изнутри надо залазить. Ладно, сейчас не буду показывать процесс, там ничего сложного нету. Короче, грубо говоря, вот эта плата вытаскивается. Вот эти штучки нажимаешь, чик, и оттуда. Она старая остается. Я ее покупал новую недавно, поэтому она как бы у меня. А сами фонари буду ставить другие. Не диодные, обычные, но немножко такие прикольные, короче. Так, что поставила, короче, эти стопы, задние фонари. В общем, так они выглядят. Ну, прикольно смотрятся. Надо только лампочку поменять будет, поставить красные. А тут белые стоят. Так, поворотники, все работает.
Поворотники работают. Левый. Правый. Ну, в общем, как-то так.